Предупреди их. Подожди. Либо очень храбр, либо очень глуп, чтобы в одиночку преследовать меня. Видимо, ты Гектор. А тебе известно, кто я? Ты убиваешь только безоружных. Меня попробуй. Зачем мне убивать тебя сейчас, Троянский царевич? Никто этого не увидит. Что привело тебя сюда? Память об этой войне переживет тысячелетия. Зато тысячелетия не переживем мы с тобой. Ты прав. Но наши имена останутся в веках. Иди домой, царевич. Выпей вина, приласкай свою жену. Завтра будем воевать. Ты говоришь о войне, будто о забаве. Забыв о безутешных женах, которые мужей своих сегодня не дождутся. Может, твой брат их утешит? Я слышал, он любит обольщать чужих жен.